Ooh, I got on Go to work, for early in my morning. But I wake up, I got a lot me, in my morning. So I'm not tomorrow. Ooh, I got on my...

За давай! Браво! Друзья, путешествие продолжается в страну после Андий. Аккуратно берем тортик. А там, а, руки, утром, да? Держим бутер. И движемся в страну после Андий с мезотоком. А теперь загадали все желания. Загадали, подняли руки. Загадали, все загадали. Все. Да, успели? Готовы? И... Вот, будем надеяться, что сбудется. И я вас передаю Коле. И на ваших глазах мы оказываемся. Оказываемся... Идите Оказываемся. Руками не трогаем. На море. Наклоните плавно. Вы были на море? Да, да. Представьте себе волны. Вот сделайте волны. Вот наклоняю бубен. Но это слишком быстро, мягко. Это называется ушендан, -э да. Поворачиваем мягко. Руками не помогаем. Ой, у я правда сегодня день, день рождения. Ну-ка ответь. А ты не отвечал. Да. Спросить девчонки будет. может звучать вот так. Вот так. Так, давай так. Соня, иди, пожалуйста, туда, в самый дальний угол. А держи, держи. А тут его держишь за и Вот так вот. А Опускаешь постепенно вниз. Осторожнее, возле не разлейте. А ага. Смотри, сейчас покажу, как это происходит. Да, вот, берешь, смотрите, внимание. Секундочку. Слышишь, да? Так. Думаю, можно попробовать взять старую сковородку. Я тут его бедро с водой. Осторожно. Тамбурин! Ну-ка попробуй. А еще в колокольчике можно вешать вот так вот, я звук удивительный. А можно вешать на дверь, и он будет сообщать, что кто-то пришел. А можно положить его на пол, положить его на пол. И подключать к нему Смотрите, что получится. Ну да, сюда все. Вырвали палки. Вот. А еще, вот кто-то толок толок. Как тебя зовут? Аня. И вдруг провел по краю, внимание, сейчас очень важный момент, провел по краю вот этого колокольчика толокушки провел по краю палочкой и услышал странный звук. Давайте покажу, как это произошло. Поющая". Поющая, Поющей чашей может быть и колокольчик, может быть стеклянный бокал. Внимание на меня, стеклянный бокал. Вы можете дома под присмотром родителей намочить пальчик. И стеклянный бокал красиво... С... вот такие, знаете, на ножке. Поводить мокрым пальчиком, и вы услышите звук вот такой. Слышите? Поет? Показываю, бешено прям трясет колокольчик, перехожу на следующего замолкает, остальные слушаем внимательно. Треугольник будет на готове один раз ударить, когда я тебе скажу. Хорошо? Один, да? раз. один раз, да. С тарелочками пока молчим, потому что в тональности у нас выстроены как раз эти колокольчики. Да, да. Тихо, тихо. Итак, начинаем. а что это было такое? Счет. Счет, а еще что? Песенка, мелодия. Ну-ка попробуй спеть под нее. Ну-ка, еще раз. А я сейчас смотрите, по-другому споем. И вот, что интересно, у колокольчиков появляется усовершенствование. Смотрите, у них появляются зубы. Вот сейчас у кого были тарелки, возьмите зубастые, у кого тарелки. И треугольники, зубастые. И позвоните зубастые, пожалуйста. А тебе много сразу зубастых. Да. Позвоните зубастые, пожалуйста. Три-четыре. Ага, чуть-чуть Где в нашей стране можно услышать такой звон похожий? на колокольне, 네. да? И вот человек там звонит в колокола. Кто знает, как он называется, его профессия? Нет, звонящий в колокола называется... Ой. Он называется... Ой. Нет. <рап> он называется зво... Нет. Звонарь. Ну-ка громко. Три-четыре. Звонарь. Извини. Три-четыре. Молодцы. А потом пришло следующее. У человека зубастый колокольчик много-много на... лет назад. Упал на камни раз, и согнулись зубы. Откололся, язычок отвалился, стал болтаться просто. А зубы загнулись, и человек подумал, что все, сломался. А, а вот и дождь. Потому что, держи, прислонюшись. Этот инструмент называется посох дождя, или rain stick. А вам капсулы сушеный. Как будто водичка. Есть такое ощущение? Мягко переворачивайте осторожнее, чтобы не задеть голову друг друга. Хорошо? Как будто водичка нужна. И в нем есть секрет какой-то. Там вот здесь семечки, здесь камешки. И падают они не сразу, вот как здесь, а постепенно. В чем секрет, как ты думаешь? Я думаю, -то. Точно! И что еще? Сеточка. Сеточка, лабиринт, палочки, гвоздики. Смотрите, если перевернуть, видно много гвоздиков бито сверху вниз. Видите, вот их шляпки. Раз, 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 раз по спирали сверху вниз. И получается такая лесенка, лесовая лесенка, здесь их меньше. Или вот такой лабиринт, девчонки, это вам. Это вам. Тоже, Тоже да, инструмент. Да, я... и где такой инструмент? потому что львы нападают ночью, запомните это. Чаще всего, да, стаи на, на коров, понятно. На человека лев может напасть в любое время суток. Суть в чем? Вот человек, Масай, сидит ночью, вот его коровки. И чтобы не заснуть, у него горит костер, закипает водичка для каши. А та самая каша лежит в баночке. И он этой баночкой... Чувствуете, да, ритм? Да еще поет. А ему отвечает с другого конца саванны. Попробуйте сейчас. Скажите. Ага.

Ну, кто знает Дребае, это слово? Траве, Требае, как? нет. Смотрите, так, тишина, Дреба. слушайте. Потрогайте его, скажите, из чего сделано. Из дерева, Нет, из дерева, потрогайте. Это дерево. От корней до верха. Целиком дерево... Тихо. Соня, тихо. Целиком дерево стояло в австралийской пустыне. Ну, не в пустыне, в, в, в лесу. Эвкалипт называлось. Стоял, стоял, но на него набежала толпа маленьких термитов, это похожие на муравьев существа, набегают огромной толпой и съедают дерево изнутри, остается оно пустым. Абориген подходит, ага, звучит, и делает туда губами. Знаете что? Как он туда делает? Нет, не у. А вот так. Представьте, что вы лошадки. Ну-ка. Да. опять а скажите так. Со звуком. Ага. И послушайте, как этот звук преобразовывается в трубе. Ну-ка. Тихий звук, да? А резонатор труба усиливает. Внимание. Что такое странное дело? Я дышал во время игры.